Я являюсь владельцем, официально владельцем дома 620 квадратных метров. Все остальное, что там сейчас есть, это не принадлежит мне. Ничего из того, что там указано в качестве моей собственности, ни мне, ни моим близким родственникам не принадлежит. И никогда не принадлежало. Никогда. Теперь все разговоры в отношении того, что там мой старший сын владелец этого, этого никогда не было. Я никогда даже об этом не слышал. Это придумали уже сейчас. На ходу. И все скомпоновали и решили всеми этими материалами промыть мозги наших граждан. Поэтому все красивые картинки... Вся эта иллюстрация, которая была сделана по моей дискредитации. Это, это просто компиляция, это э -э -э монтаж. Выражаясь языком одного из известных наших персонажей, нужно сказать, скучно, девочки.